Как чихать, чтобы не допустить недержания и сохранить здоровье мышц тазового дна? Когда вы чихаете, во-первых, делайте это громко, вслух. Про это у меня есть отдельный рилс, но еще покажу вам один лайфхак, который поможет рефлекторно подтянуть ваши мышцы тазового дна, если вы не успеваете их включить до момента чиха. Скрещиваете ноги и чихайте. Такое простое действие поможет вам сохранить белье сухим и не попадать в неловкие ситуации.